Всем привет, мы Наталья и Виктор. И приветствуем вас на канале Navi-Camper. Сегодня будет необычное видео. Раньше мы рассказывали о красивых дорогах, о кемпингах, о местах возле моря. Но после путешествия по Хорватии нам часто задают вопрос: а сколько же вы потратили на 17 дней по Хорватии? Мы достаем наш блокнот и честно расскажем вам, сколько нам это обошлось. И когда мы подсчитали наши расходы, мы сами удивились. Самая большая статья наших расходов была – это топливо. Это всегда так, когда ездишь на автодоме и хочешь много увидеть. Мы проехали около 4000 километров, потратили почти 325 дизельное топливо и заплатили за это где-то 635 евро. Конечно, расход зависит от маршрута, от дорог, от веса автодома. А сколько весит наш автодом? Вообще 3,5. Ну, всегда больше. Скажем, 3,5. Хорошо. И, конечно, это зависит еще от скорости. Мы едем, обычно со скоростью 100 км в час. Иногда бывает 110. При обгонах доходит до 120. Да, вот так у нас получилось, да? Много ли это или мало по расходу на топливо? Кстати, цена выросла, когда мы ехали по Хорватии, да, по крайней мере в Германии. Нас это не смущает. Даже если это больше, чем обычно, нас бы это не остановило, мы все равно бы поехали. Да. Если честно, это были самые красивые километры, потому что были горные дороги, Адриатическое море красивое очень, да, и хотелось ехать иногда еще медленнее, чтобы любоваться и насладиться пейзажами, этими видами. Да, поэтому иногда делали остановки внеплановые, просто потому что увидели красивое место. Выходили, делали паузу и любовались. Следующая статья – это кемпинги. Их у нас было 3. 3? 3. Диана, Накырк и около Пулы. Окей, да. Их было 3. А остальные были штельпляцы. Парковка для автодомов. Да, платные и бесплатные. Вот это все вошло в сумму 527 евро 40 центов. На продуктах мы не экономили. Покупали самые обычные продукты в супермаркетах. Иногда устраивали барбекю, но, в общем-то, готовили сами. У нас есть маленькая печечка, это наша походная кухня. И гриль у нас есть. И гриль у нас есть. Но иногда, тоже мини. когда очень жарко, до гриля дело не доходило, и печка нас выручала очень здорово. И вообще приготовить ужин или завтрак на кемпинге – это вообще отдельное удовольствие. Потому что завтрак возле автодома, когда вокруг запах сосен, шумит море, это же особая атмосфера какая-то, правда? Завораживающая. Всегда хочется еще. И иногда даже самый простой салат из помидоров и огурцов становится самым вкусным, потому что ты его ешь в какой-то другой стране, в незнакомом месте, а вокруг тебя море или горы. Смотря куда поедем. Или лес. Или лес. Тоже хорошо. Скоро поедем есть салат возле моря или возле гор. Завтра мы выезжаем в сторону Финляндии. Да, мы давно планировали эту поездку, еще даже задолго до поездки в Хорватию. Мы еще не знали, что поедем в Хорватию, но знали, что поедем в Финляндию. И поедем мы через Прибалтику. Погуляем по Риге, Таллину, сядем на паром и доплывем до Хельсинки. Там проедем через всю Финляндию и назад вернемся через Швецию. Да. Ну, это маленькая поправка, и вообще этого ролика отчета не касается. Это для рекламы. Самое главное забыли. Начали болтать о новом путешествии. В общем, на продукты у нас ушло 678 евро 88 центов. Вот так. Хочу напомнить, что нас было 4, и мы путешествовали 17 дней. Мне кажется, хорошо, нормально. Ни много и ни мало. Голодный никто не сидел, позволяли себе все, что захотели. Да? Да. Пункт дороги. Дороги, виньетки. Мы за них платили.
Да, некоторые говорят, что мы старались ехать по бесплатным дорогам, Да, но чтоб мы по ним не сэкономить. очень старались. Мы Старались. ехали как ехали. Мы ехали и заплатили за все это 116 евро 50 центов. Вот. Могли бы меньше. Но все равно хорошо, что нас хоть не взвесили. Так бы было еще больше. Да, было бы дороже. Да, вообще дороги мы любим, если не взвешивают. Ну какая же Хорватия без ресторанов? Быть в Хорватии, не попробовать их национальные блюда, например, черный ризотто с каракатицей или морские какие-то деликатесы. Конечно, мы не прошли мимо. У нас были рестораны, немного, но были. И потратили мы на них вчетвером 240 евро 75 центов. Думаю, что это немного. Мы же все-таки в отпуске. Да. Один заказал эту черную ризотто. А я рыбку. Да, а все лезли к нему в тарелку, чтобы попробовать. Да, посмотрите этот ролик вот здесь. У меня на голове. Ладно, поставим посередке. Ну что ты. Хорватия очень красивая страна, нам она очень понравилась. Природа сказочная, море красивое, чистое. Поэтому мы старались много гулять и путешествовать. И некоторые места, в которых мы гуляли, были не бесплатные, да, и поэтому пришлось покупать билеты. И все билеты нам обошлись примерно 232 евро. Мы гуляли по красивому городу, по старинному городу Пула, купались в прозрачном море Адриатическом. И именно ради этих эмоций мы и отправляемся всегда путешествовать по разным странам. А море тоже было платное? Нет, море было бесплатно. Мы старались больше гулять, но в этот раз не очень у нас получилось. Самое большое впечатление на нас произвели Плитвицкие озера. Это какой-то просто райский уголок. Посмотрите, пожалуйста, этот ролик. Я думаю, что вам понравится он. Погуляйте вместе с нами по этим озерам. Туда стоит съездить, кто не был еще, потому как это визитная карточка этой страны. Очень здорово было. Да? Понравилось тебе? Следующий пункт – это мелочи, нужные и не очень. Иногда мы пользовались такси, чтобы съездить в город Пулу и назад. На этом потратили 45 евро. Там купили флешку за 56 евро, она нам была нужна. Это относится к нужным. Газовые баллоны для печки. Которые тоже нужны. Да, на это потратили 18 евро. Стирка у нас была. На это ушло совсем небольшая сумма, 20 евро. И то, что касается ненужного, это, скажет Витя, это сигареты по его части. Да, сигареты купили мы, по-моему, 3 блока. Или 4. Не знаю. Ну, на это потратили 223 евро 60. Центов. Пачка стоит Стоило там. 5,40, по-моему, или 5,30. Ну, немножко дешевле, чем у нас. Немножко? Немножко, да. На пару евро. У нас около 8, а там 5,40. Поэтому ты нагреб до следующего Я не отпуска. покупал сигареты. Врет. А следующий пункт тоже похож на мелочи. Называется он «Прочее». И, конечно, как у всех путешественников, у нас были мелкие расходы. Ну, как мелкие. Иногда покупаешь подарки, сувениры, какие-то бытовые покупки делаешь. И эти расходы, они незаметны. И потом, когда мы начали считать, эти совсем мелочи вылились совсем не в мелкую сумму. На четверых у нас вышло 969 евро 87 центов. Но лето же, как можно было не есть мороженое, не пить прохладительные напитки? Ну и с удовольствием всегда покупаешь гостинцы и сувениры знакомым, родным, близким. Поэтому, опять же, мы же в отпуске, можем себе позволить, да? Да, мы едем тратить деньги. Да. То есть иногда маленькие траты незаметные становятся заметными уже после того, как ты это посчитал. Ничего, мы поедем опять и опять потратим. Будем тратить. Да, было бы что тратить. Но мы же немножко поработали, как мы говорили. Да, теперь едем много тратить. Я хочу сказать, что для нас эти расходы были не расходами, а 17 днями свободы. Мы просыпались в разных местах, мы гуляли по старинным городам, мы плавали в
чистейшем Адриатическом море, мы получали новые впечатления, мы видели красивые закаты. И ради этого мы и ездим И тратим на деньги. автодоме. Ну ладно, деньги это второстепенно, а впечатления они навсегда, никуда не денешься. Мгм. Поэтому едешь и собираешь их по маленьким таким крупинкам. Каждый отпуск и уезжаешь. Итак, финал. Сколько же мы потратили на четверых на путешествие по Хорватии длительностью в 17 дней? Но перед финалом хотел еще сказать, что у нас были кое-какие поломки. У нас порвался шнурок на москитной сетке двери. Этот шнурок я заменил. Шнурок обошелся 12 евро. Также у нас зимой пострадала помпа, не создавалось нормального давления. Вода шла, мыться можно было, посуду мыть и так далее. Но давление было не очень. А хочется купаться с удовольствием, Да. потому что душ – это с нами, как и кровать и холодильник. Помпу я поменял. Эта помпа у меня лежит примерно около 2 лет в багажнике. Я ее купил на всякий пожарный. Ну, Она вот ждала это. своего часа. Мгм. Да. Сначала я хотел ее закрепить, чтобы она легче снималась на трубу перелива, но не обратил внимания, что снизу труба немножко утолщается, потому что там стык и крепления, которые я приклеил к помпе, не подошли. Одно крепление сломалось, и я сделал просто, как оно было раньше. Да, но это получилась уже у нас такая подготовочка к новому путешествию. Итак, за 17 дней путешествия по Хорватии на 4 взрослых мы потратили 3762 евро и 72 цента. Если разделить эту сумму на всех участников, а нас было 4, то это получается 940 евро на человека. А в день это выходит всего 55 евро. Мне кажется, немного. Так можно путешествовать. Сейчас мы не будем говорить о том, что автодом – это не совсем дешевое удовольствие, потому что некоторые именно так и думают. Мы показываем, и вы видите только красивые картинки, красивые пейзажи. Поехали, приехали, разложились, нагулялись. А на самом деле это большая подготовка, это большие траты, это сервис, это уход за автомобилем, это техосмотры и какие-то траты на те же помпы, на масло, смену и все остальное. На самом деле выходит не очень дешевое удовольствие. Да, кто-то говорил, что автодом – это Отдых для бюджетное- бедных. Да, бюджетное путешествие. Да, если смотреть, это только само путешествие. Возможно, оно где-то дешевле, но я бы так не сказал. Но к этому еще приплюсовывается все остальное. Да, но этого всего остального не видно. А удобство этого путешествия в том, что таких путешествий на автодоме, в том, что ты можешь доехать в любую, практически в любую точку, куда не доедешь на поезде или не долетишь на самолете. Ты можешь стать в таких местах, куда больше ни на чем не доберешься. Поэтому, И не доплывешь на корабле. да. Поэтому это такой спорный вопрос. Но почему-то таких машин становится все больше и больше на дороге. И все больше и больше люди выбирают. Свобода, конечно, относительная, потому что сейчас все это организовано. Диких кемпингов очень мало. Это страны, в которые вот мы влюбились, да, Норвегия, вот поедем в Финляндию, я уже почти влюбилась, я уже хочу туда. Вот. А по Европе в основном все уже окультурено. Но и тем не менее много любителей такого вида отдыха, и мы тоже. К слову, если своего автодома нет, и кто-то хочет попробовать, каково оно ездить на автодоме, и берут в аренду автодом, то стоимость в сутки от 100 евро, не включая топливо. Поэтому вот и думаете, дешевый это отдых или не дешевый. И есть еще возможность у людей, например, в качестве перегона. Например, в одной стране взять машину, ее нужно перегнать в другую страну. И ты платишь очень маленькую сумму, в это время ты смотришь, путешествуешь и доставляешь просто машину в ту точку, в которую тебе укажут. То есть ты особо маршрут не выбираешь. Ты можешь выбрать
но из тех маршрутов, которые тебе предлагают уже готовых. Надеемся, что этот отчет поможет вам лучше спланировать ваше путешествие. Если у вас остались вопросы, пишите в комментариях, мы обязательно ответим. Да, ответим? Конечно, ты. Куда же мы денемся, да? Вот. А если это видео оказалось полезным, пожалуйста, поставьте лайк, подпишитесь, напишите комментарий. И спасибо, что досмотрели до конца. Да, спасибо, что досмотрели до конца. А у нас завтра начинается новое путешествие, как мы уже говорили. И нас ждут новые дороги, новые города, новые кемпинги. До встречи! Пока. Сегодня будет необычное видео. Нет. Итак, начнем с самого большого расходного Материалы. Топливо – это самое... Опять я сюда смотрю, надо убрать этот лист. Сколько у нас оказалось на одного человека? Ненужных расходов. Нет нужных. Да, нам писали даже в комментарии, что... Не надо это говорить. Ладно. Что Наташа лезет в тарелку, да? Хорватия очень красивая страна. Нам она очень понравилась. Мы гуляли по красивым местам. И поэтому... Нет. И поэтому нет?